Вот у нас старая крестовина. Вот как она скрипит. Какие звуки издает при езде. Вот она старая крестовина, которая скрипела, гудела. Заржавели внутри ролики. Ржавчина. Это я ВДшкой побрызгал, поэтому оно еще так более-менее свеженько выглядит. А так она вот вся была вот такая ржавая. Вот кардан. Вот так все это дело выглядит. И вот ставим новую крестовину сейчас. Вот такая с масленкой, чтобы через каждые 10 тысяч километров можно было смазать. Старая, новая. Сейчас будем менять. Так, скрыл я старую крестовину и обнаружил, что там внутри были поломаны ролики. Вот они. Это ролики вот были внутри вот этой вот чаши. Вот она старая. Я уже собрал новую крестовину, поставил. Все вроде четко. Масленка. Сейчас идем устанавливать на место кардан.